Перед применением пиротехнического изделия в первую очередь необходимо прочитать инструкцию, которая у нас имеется на изделии самом. Определиться с безопасной зоной, установить изделие на ровную площадку, определиться, что рядом на безопасном расстоянии нет зданий, деревьев, лэп, и на вытянутой руке поджечь изделие. Затем подождать 15 минут и проверить изделие. Все ли заряды у нас выстрелили. Если какие-то заряды не сработали, необходимо данное изделие замочить в воде на сутки, и затем уже его утилизировать.